Вайшнавы — это пара духа-духи. Когда они видят, что страдают другие люди, они испытывают сострадание. Что они делают при этом? Проповедуют. Что говорит Господь в 18 главе Бхагавад-гиты? Кто для Него самый дорогой преданный? Кто? Тот, кто отходит от дел? Нет, тот, кто проповедует о Нем. И он говорит, что никогда не было никого дороже, и никогда не будет никого дороже для меня, чем такой преданный. A gentleman, if you see the blind man walking on the wrong side of the road, he holds his hand and puts him on the right side. Господь Ришабхадева говорил, порядочный человек, если видит, что слепой сбился с дороги, он обязательно возьмет слепого за руку и направит его в нужном направлении. In other words, preaching is a service that gets the highest blessings from the Lord. Проповедь — это то служение, за которое Господь вознаграждает преданного в наибольшей степени. Just look at Prabhupada's life. Посмотрите, вот, например, на жизнь Шрилы At the age Прабхупады. of 70, he went through so many hurdles to come to America. В 70 лет он преодолел множество трудностей, чтобы отправиться в Америку. So it's very nice to see that devotees here believe in preaching. И очень приятно видеть, что здесь преданные поддерживают вот этот дух проповеди, верят в необходимость проповеди. No doubt preaching is a little more difficult. Конечно, нет сомнений, что проповедь — это довольно сложное дело. We give you service. Cook in the kitchen. Easy. No, you don't have to tax your brain much. Если, допустим, вы повар на кухне, то это просто. Вам не нужно сильно там напрягать свой мозг. Sweep the floor, no problem. Подметать пол тоже нет проблем. But when you do book distribution, Но если вам Если нужно книги requires распространять, real surrender. то это требует предания настоящего. You have to be very humble. Вам нужно быть очень смиренным. Increases your dependence on the Lord. И это очень сильно, это служение очень сильно способствует тому, чтобы усиливалась ваша зависимость от Господа. We would wish that when I go out with a book bag, people line up and say, "Come on, Prabhu, I saw first. Give me the Bhagavad Gita first." Конечно, нам бы всем хотелось, что когда мы выходим на улицу с сумкой книг, сразу бы люди выстраивались в очередь и кричали каждый наперебой: я первый, мне первому книгу дайте, Прабху, пожалуйста. Quick, quick, give me first. Быстрее, быстрее, я первый увидел, мне давайте книгу. But does it happen like that? Так случается? Yes, no, Да или нет? no. You go to talk to 10 people and one person shows some interest. Вы, может быть, с 10 людьми поговорите, и только один какой-то интерес проявит. You go for hours and hours and the results may not be so high. Вы можете часами распространять книги, но результаты могут быть не очень большими. But there's nothing to worry. Но вам не о чем беспокоиться. Why? Почему? I explained this in the darshan I gave in the morning. Я сегодня на Даршане утром это объяснял. Because when you get credit for the entire period you have spent preaching, not just for the books. Что вы получаете заслугу не только за количество книг, которые вы распространили, но в глазах Кришны ваша заслуга равна всему тому времени, которое вы потратили на распространение книг. You spent 6 hours trying to distribute books. Допустим, вы 6 часов пытались книги распространять. Krishna will recognize you for your 6 hours. И Кришна зачтет вам баллы за все эти 6 часов. So this preaching is something very dear to the Lord. Проповедь — это нечто, что очень дорого Господу. The Lord wants to reclaim His conditioned soul. Ведь Господь хочет спасти и вернуть себе обусловленные души. And one who preaches gets the maximum mercy. Поэтому тот, кто проповедует, получает максимальную милость. You take one step towards Krishna,
he takes 10 steps towards Если you. вы делаете один шаг к Кришне, Кришна делает 10 шагов к вам. So devotee